Всем привет! Подключил наконец-то ДХО на своей машине. Тут фары Xiaomi 7-дюймовые. Есть здесь отдельный проводочек для дневных ходовых огней. Теперь при включении машины начинает работать DC-преобразователь и получается вот такая вот красота. То есть по факту это как дальний свет, только он там ограничен, я не знаю, процентов на 90 наверное вот так светит у нас ДХО включаем ближний свет ДХО не отключается то есть оно светит вместе с ближним светом но в принципе не сильно там слепят то есть, ну, вполне себе нормально есть, возможно в таком режиме я буду лучше видеть Знаки пешеходов. Ну и дальний свет, собственно говоря. Кому интересно, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. До новых встреч. Всем пока.